берет за душу чертяка. А мы продолжаем. Господа, я, кстати, хочу сказать, что Ольга вырвалась в такой далекий отрыв, и вам стоит ее догонять. И в связи с этим я объявляю, что в следующей части нашего вечера начнется беспредел. Я буду вызывать на сцену людей хаотическим образом. Давайте подарим мне Александру Иосифовичу книжку, сборник. Ну, ну тогда мы вам будем предлагать либо эротику, либо лирику, причем, в принципе, одно и на самом деле. Как говорят знающие. Бузьми, бузьми. Ну хорошо, друзья, давайте продолжим. Романтика моря. Романтика океана. И судно пропавшее треской. Все это было в жизни автора. И в моей тоже было. И вот это произведено в стихотворении, которое написано в 1969 году. Стихотворение Николая Рубцова, кто исполняет ⁇ Догадайтесь сами ⁇ размытый путь. И вдоль кривые то поля я слышал небо звук, была пора отлета. И вот я встал и тихо вышел за ворота. Туда, где простирались желтые поля и вдаль пошел, а издали тоскливо пел. Гудок совсем чужой земли, гудок разлуки, и глядя вдаль, и в этих звуки, я ни о чем еще тогда не сожалею. Было сурова пристань поздний час, Промозглые мгли, искрясь, Горели папиросы. И тяжко трап Станал их мурые матросы. И с тьмой устал Подрапливали нас. И вдруг такой тоской нас повеялось. Тоской любви, Тоской их свиданий Кратких, Был É acho, acho, lindamente, tão